Всем привет! Это целительное видео. И такая тема – погода в доме соперницы, погода в доме вашего врага. Погода плохая, перевернутая погода, все перевернулось там в их доме, да, с ног на голову. То есть идут скандалы, идут буквально файтинг, как говорится, да, ужасные скандалы, ужасная ненависть друг к другу у домашних, если она с кем-то живет. А если она сама живет, так у нее ненависть к себе, потому что человек может только дать другим то, что к себе имеет. Если у нее к себе ненависть, она может дать другим ненависть. Вот это она то, что вам давала. Идет борьба между ее субличностями у нее в подсознании. Она сама не знает, потому что если она связалась, или он, кто угодно, о ком вы сейчас думаете, связалась с нечистой силой, то эта борьба, она уже, она не на жизнь, это серьезная борьба. Вот, и человек просто, свое тело дал в аренду нечистой силе. И вот поэтому она не в ответе ни за свои дела, ни за что. Хотела, да не вышло. Вот такими словами, да, хотела, да не вышло. Погода в доме соперницы очень непростая, очень сложная. Здесь ей казалось, что она прорвалась, что она завладела вами, что она завладела вашим домом или вашей жизнью. Опять же, или подселенец, или сглаз, или, может быть, какой-то грязный ритуал. Вот такое ей казалось, да? Но все дело в том, что ничего не вышло из этого. И враг, который ворвался в ваш дом, это, может быть, она разлучила вас с любимым, или поссорилась с домашними, или на работе распустила о вас грязные слухи. Что бы она ни сделала, или сделала какой-то тайный грязный ритуал. Если враг прорвался в ваш дом и угрожает, то теперь он получает прямо ответку. Вот в этом нет никакого сомнения. Ответка уже пошла с того момента, когда враг даже не ворвался еще в ваш дом с огнем и мечом, да, а когда задумал это, вот тогда уже пошла ответка, обратка. Уже в тот момент, даже не сомневайтесь. Потому что написано во всех священных книгах, что по делам будет дано каждому. Так что если враг задумал плохое, а все начинается с мысли, со слова, и тоже в святых книгах написано это, конечно. А вот если задумал даже плохое, сразу идет ответная реакция Вселенной, да, или Творца мы называем Вселенной, естественно. Сразу идет ответная реакция. То есть сомнения нет, что как только враг задумал, чтобы ворваться в ваш дом с огнем и мечом, да, опять же говорю, чтобы поссорить вас с домашними на работе или более в глобальном понимании этого слова, он получает сразу ответку, обратку. В этом сомнений нет. Так что не сомневайтесь, продолжайте жить своей жизнью и налаживайте свои отношения, свой профессиональный уровень, свою жизнь, невзирая на врагов. Об этом тоже есть псалм, где просто прямо и говорится, что Творец накрыл столы, которые ломятся от явств. Явство — это же благословение вам, да? Тоже метафора. Все священные книги, они как метафоры, как все в жизни. И несмотря на то, что враги видят этот стол становится все роскошнее от этих всех явств, которые вам Творец посылает на благословение. И да, тогда враги четко понимают обратку, ответку. Да? Они понимают, что чтобы хотеть такие же столы, которые ломятся от благословения, нужно по-другому жить, нужно стать на праведный путь. Но соперница ваша или же ваш враг по работе, там, или как у кого, или по-другому, он, конечно, пока неосознан, но Вселенная как бы борется за каждую душу и хочет сделать так, чтобы этот ваш враг стал осознанным, поэтому ему дается еще и еще шанс repent. Repent — такое слово, это значит уйти от злых деяний своих и покаяться. Но это вот как написано в Писании, только теперь язык изменился, а идея та же самая. Вселенная вам сейчас советует заниматься своими делами, невзирая ни на каких врагов. Просто заниматься своими делами, абсолютно невзирая на врагов. У вас будет любовь, прекрасная семья, взаимопонимание, и идет защита от архангела Михаила. У него есть справедливый меч света, и он отсекает весь негатив, все, что вам не нужно. К вам идет защита.
А также есть понимание того, что эта мудрость вашего рода вас защищает. Мудрость, такая отцовская мудрость рода, вас защищает и дает вам как бы ключи, да, от вашего собственного рая. Ну, у нас у всех есть, опять же, метафора, наш собственный ад. Вот такие два ключа от рая и от ада вам дает ваш родовой отец. Что такое собственный ад? Это когда мы смотрим на себя в зеркало глазами врага, себя критикуем, не любим, раздражаемся сами на себя. Перестаньте это делать, говорит родовой отец. Это не конструктивное поведение, это ваш ад. Или, например, склонность к тому, что там переесть или больше сладкого съесть, или там выпить что-то, ну как у кого, да? Перестаньте это делать. Это ваш ад, ваш собственный приватный ад, который вы построили, ну, потому что, может быть, использовали это все как плохое лекарство. Тот же напитки, сами знаете, горячительные, это очень плохое старое лекарство от психики, да. Но теперь уже есть хорошее новое лекарство, не нужно пользоваться этим старым, потому что оно ведет к тому, что появляется лярва вот этого питья, и это подселенец сущность. Конечно, это демоны, которые просто забирают человеческую душу и очень сильно вредят. Перестаньте сами себя провоцировать, сами быть самосглазом, то есть не верить в себя, быть пессимистом. Перестаньте это делать, говорит родовой отец, и у вас все в жизни наладится, и все враги ваши отступят навсегда. Иногда так бывает, что Вселенная нам показывает, что соперники, враги, они хотели, конечно, ваш бизнес, да, ваши дела, ваши финансы. Они хотели помешать вашей защите. И они хотели разуверить вас, что вы можете что-то. И Вселенная вам говорит: поверьте в себя, поверьте, что вы можете быть богаты, счастливы. Поверьте, что вы можете себя защитить, потому что ваши духи защищают внутри вас. И поверьте, что вы можете состояться как в профессии, так и вообще в жизни. Что вы можете быть успешны. И врагам это невыгодно. Они как бы подсылают даже к вам, да, таких подселенцев, некоторые из них способны, чтобы вас унизить, да, чтобы вы поверили, что вы хуже других. И вот эти мысли, как подселенцы, мешают вам взять себя в руки и сказать, что все будет хорошо. Включите этот язык оптимизма. Это тоже своеобразный язык образов, когда мы говорим себе аффирмации. Ты молодец, например, все получится. И вам нужно объяснить вашему подсознанию, что враг не победил вас. Наоборот, он отступил, потому что высшие силы так и сделали, им так угодно. Войдите в это состояние, в состояние победы, в состояние реализации вашей мечты. И у вас есть волшебные помощники. Это ваши внутренние субличности, это ваши духи вашего рода, это ангелы. Это ваши волшебные помощники, которые говорят: полюби себя, то есть будь активен в своей жизни. Полюби себя — это активно себя продвигать, защищать. Это такие активные центры. Центры, можно сказать, удовольствия. От маленьких шагов, от маленьких достижений. Да? И это, вот эти центры удовольствия, это как, знаете, есть ученые, их называют там разными, как-то сказать, такими химическими соединениями, да, как эндоморфины, вы знаете, как подарки, сюрпризы, вот такое все. Эндоморфинчики — это как подарки и сюрпризы. Делайте себе маленькие подарки, не обязательно финансовые. Например, благодарение себе, оптимизм. Это все маленькие подарочки. И тогда порча, она уйдет из глаз и проклятия и вернется обидчику. И будет ему как расплата. Вот и все. Все признаки порчи у человека только тогда, когда он в себя не верит, когда он на себе поставил крест, когда он себя сам унижает и занимается самосглазом. Как я уже сказала, смотрит на себя глазами врага. Этого делать нельзя. И тогда вы начинаете шаг за шагом получать желаемое. И вот это очень важно. Когда вы только начинаете получать желаемое, вы понимаете, что больше никто на вас никакого влияния не имеет. Иногда так получается, что к нам, приклеиваются плохие мысли. Плохие мысли. И, может быть, у вас есть много плохих мыслей.
И тогда вы должны сказать себе, ну вот это, ну, конечно, разговор с собой, вообще любое мое видео — это ваш разговор с собой. И вы должны себе сказать: «Я — это не мои мысли». Мысли, они приходят и уходят. «Я» — это не мои мысли. И еще следующее, что нужно сказать: я могу выбрать мысли и эмоции, выбирать, каким следовать, а какие просто отвергать. Я могу выбрать. То есть вы должны себе сказать, что вы имеете выбор, что вы можете выбрать. А выбор — это свобода. Это наш мозг хочет знать, что у нас есть свобода. Вот врагу выгодно сказать, что у вас свободы нет. Нет выхода. Вот это враг хочет, чтобы вы поверили, что нет выхода. А вы должны себе сказать: я могу выбрать мысли и эмоции. И еще нужно себе сказать: если я могу выбрать мысли и эмоции, значит, я могу контролировать мои действия. Понимаете? Могу контролировать мои действия, идти к своей цели, заниматься теми делами, которые приносят удовольствие и средства, и знать, что я под защитой, и я могу контролировать мои действия. И еще родовой отец говорит, что все эмоции и мысли, они абсолютно субъективны. Каждый человек субъективно видит мир. Да? А значит, подлежит вашей проверке. Проверке на то, это реальность или это просто влияние того, что вы устали, много сахара съели или недостаточно отдыхали и так далее. Мысли идут оттуда, откуда идут страхи. Какие-то страшные сны или страхи. И нужно, может быть, даже отбиваться от этих мыслей плохих тем, что не верить в них. Отбиваться не тем, что там испугаетесь их, а просто не верить. И знать, что на самом деле, если так разобраться, реальность — это тоже сон. Да, наша реальность — это... мы живем в метавселенной, у каждого вселенная своя. И вы только сами ответственны за то, какая будет ваша вселенная. То есть вот эта картинка в голове — это тоже сон. Мы можем свой мир украсить или наоборот его сделать каким-то таким черно-белым. Все зависит от того, как мы к жизни относимся. И здесь идет тоже речь, родовой отец говорит, что критическое мышление — это не критиковать мир вокруг вас, потому что он какой есть, такой есть. Критиковать свое отношение к мыслям, каким верить, а каким не верить. Да, вот так работает мозг. И, конечно, даже этот мозг наш, даже наше тело, это все равно, это наше. Это то, что мы наследовали там от предков или еще чего-то, но это не мы. Мы выше этого всего. И знать, родовой отец говорит здесь, что через это видео к вам, что негативные эмоции разрушают вообще человека полностью, разрушают его изнутри. То есть разрушают ваш внутренний мир, который, как картинка в голове, полностью соответствует тому, как вы его будете обживать. Здесь есть о чем подумать. Даже мне, потому что я получаю все это интуитивно от Вселенной, чтобы вам это передать, да и себе тоже. Поэтому я знаю точно, что если вы позволите себе об этом подумать, ваша жизнь улучшится во всех направлениях и очень-очень скоро. Со своей стороны желаю вам счастья, всего самого лучшего и до новых встреч.